Это произошло после сильного дождя. Небо уже прояснилось, но земля все еще была мокрой и тяжелой. Мужчина возвращался домой и вдруг услышал странный звук. Тихий, глухой, словно кто-то стучал. Он остановился, прислушался, звук шел из-под земли. Оказалось, обвалился колодец, внутри был человек, без связи, без возможности выбраться. В любой момент стены могли рухнуть окончательно. Мужчина позвонил в службы, но понимал, ждать слишком долго. Он нашел веревку, закрепил ее и начал спускаться вниз. Воздуха почти не было, глина сыпалась сверху. Каждое движение могло стать последним. Внизу он нашел пострадавшего. Тот был ранен и почти не мог говорить. Мужчина привязал его и стал поднимать наверх, помогая изо всех сил. В тот момент, когда человек оказался снаружи, колодец обрушился полностью. Они успели. Позже спасатели сказали, если бы он подождал еще несколько минут, шансов не было бы. Когда его спросили, зачем он полез туда, мужчина ответил, «Я просто услышал, что кто-то зовет на помощь». Иногда один услышанный звук решает судьбу целой жизни –